Добрый день всем, кто будет смотреть данное видео. И сегодня хочу рассказать о том, что в моей машине это Nissan Sentra самой базовой комплектации комфорт, если меня не изменяет память. Вот, не считая этой магнитолы, которую я отдельно приобретал. Механика у меня вот. И самая простейшая комплектация. Вот можете видеть, тем, кто знает этот автомобиль, он его увидит. Очень красивый внутри. Лично по мне мягкая, удобная, руль очень приятен. А, Проездил уже чуть более года, год и 2-3 месяца, где-то так, уже 3 месяца. Вот, за этот момент какие дефекты я увидел, лично мое наблюдение. Это, ну, это не дефект, например, а недостатки. Конечно, как я и в предыдущих видеох, там, если вы видели или найдете, скорее это на драйве вы можете найти, говорил про мотор 1.6, немного, конечно, порезвее бы моторчика. Вот, а в принципе все замечательно. Ну, основная и главная проблема, с которой я столкнулся, это прям огромнейшая проблема лично для меня была. Это скрип и скрежение при переключении, то есть даже при движении, при малых оборотах, либо холодной машине, когда машина не сильно разогрета, появился скрежение именно в районе, а, то ли в районе сидения, то ли в районе именно коробки передач, то ли в салоне, то ли руле, то ли при нажатии педали газа. Это находилось как при малых оборотах, и э, при переключении скорости. И я долго переживал, думал, как устранить данную проблему, обращаясь в салон, то есть в дилерский центр. А, Вот, обратился, но, как назло, там ничто не выявили и ничто не могли найти. Ну, как обычно, все как обычно у нас в Российской Федерации, дилеры для того, чтобы сдирать бабки. Так я лично считаю. Потому что они сделали, что-то там посмотрели, что-то смазали, и ни хрена никакого толка, и продолжалось это скрежение. Вот. И даже сейчас не могу показать звук данного скрежения, чтобы люди определили и понимали, на что им реагировать, потому что он, я от него избавился, и избавился благодаря фотографиям и форуме на Centra Club. Да, на Centra Club я зарегистрировался, читал первое время, и тем самым уже до того дошло мое бешенство, то, что я не знал, что делать с этим скриптом, дико раздражал и нервничал, психовал. Потому что, ну, машина относительно новая была еще и на тот момент, но она все равно скрежила, и из раза в раз ничего не могли найти, не проверяли. А проблемы у многих такая, и я вам скажу, при малых оборотах, еще раз повторюсь, сейчас я... То есть, вот, если вы заметите, вот при начинании движения, начатии движения, вот, то есть при трогании, вот и поддергивании автомобиля всегда, абсолютно всегда было скрежение какое-то очень прям раздражалось. Ну, со временем проходило при разогреве автомобиля. И уже от скуки я уже даже уже просто не надеясь ни на что, просто зашел и увидел, читал очень много форумов, увидел фотографию, где просто говорит, ну я сделал, накапал туда масло и вроде бы прошло. Попробуйте. И может быть я и с опозданием это все говорю, но проблема, как по мне, мой брат говорит, я разогрел, все, ничего не будет. Но на самом деле, я скажу больше, все произошло после того, как я заглянул в капот и обнаружил именно
характерные, характерную проблему, которая описывалась в интернете. И сейчас я покажу и постараюсь описать ее. И проблема заключается в следующем. Если вы можете как бы... Сейчас вытащим вот эту штуку. Если вам позволит увидеть камера, вот в данном секторе, вот куда проходит палка, вот именно в данном секторе, вот в глубине, даже сказать, вот в глубине, вот если вы видите вот эту металлическую пластину, вот, вот так вот сделаем, вот, идеально, наверное, будет. Видите, два шланга идет. Идет два шланга, это первый, это идет второй, и вот здесь идет вот металлическая вот такая пластина. Скрежень исходила непременно оттуда. Ну, это мои доводы и гипотеза моя, потому что после полития, ну, для начала я решил моторным маслом, обычным, полить туда. Полив туда обычным моторным маслом, смазав эти провода, потому что рука туда не подойдет, не подступится, а снизу у меня стоит защитка, направлять не хотелось, хотелось сначала проверить. Полив туда всякой смазкой, прошел данный звук. В случае появления такого у вас характерного звука, попробуйте смазать каким-то определенной смазкой, может быть, солидолом или подобными. Но я полил моторным маслом и обычно. И вроде бы скрежение уже дня 3-4 уже как нету. При этом я мучился более полугода. Вот, в принципе, если чем-то помог, я буду рад. Всегда буду вам рад еще что-то рассказать о данном автомобиле.